не остановить. С каждым годом ты все больше понимаешь смысл слов. Жить, терять, любить, обретать, находить, счастливым быть. Счастливым быть. Кто-то счастлив, потому что папа сможет все купить. Самые крутые шмотки, тачки, все счета оплатить. И он считает, что по жизни идет как герой, решая все кредиткой папы и никакой другой. Мой друг уверен, что он счастлив, когда рядом она. Она уверена, что счастье — это муж и жена. А кто-то просто живет и счастлив лишь от того, что утром солнце восходит и греет его. И ради этого готов он все несчастья забыть. Он любит жизнь такой, как есть, другой ведь может не быть. Счастье просто нас нашло.